Ну что, всех торжественно приветствую на канале болеющей Леоны Кики. Мы идем смотреть плейтест Декаданта от отечественного разработчика. Это очень прикольная игрушечка, которая рассказывает про эпоху декаданса в Российской империи. Вот, нам нужно будет понять, короче, это а-ля, блин, вот я не поняла, это RPG или нет, ну вроде как ролевушечка. Вот, по крайней мере, в Стиме так написано. Мне нужно будет решить, кем я буду: революционером, военным или политиком. Я хочу быть политиком. Вот. Я против революции. Так, ладно, давайте посмотрим, что же там такое в этой игрулечке. Что же там такое в этой игрулечке? Надеюсь, сейчас не будет громко. О, чего себе, разработчики, которые настроили звук. О, мое почтение. Мое почтение. Но все равно чуть-чуть потише сделаем, да? Так. Кстати, между прочим, данную демку, насколько я поняла, озвучивали в моей школе озвучки. Вот. Я прошла? Нет. Нет. Здорово, Носфер. Так. Начать. Создать. Красивая музыка. Так. А теперь почему-то громко мне. И голос чуть погромче, да? Сейчас, ладно, будем тыкаться в настройки. Итак. Прошу прощения. Так. Выбор таланта неутомимый, снижает рост усталости на 50% при сложных выборах. Тут еще какая-то усталость, окей. Нострадамус дает возможность предвидеть последствия выбора. О, это неплохо. Вундеркинд снижает требования к параметрам героя для выбора сложных вариантов действий. Тоже неплохо. Улыбка Трикстера. Разовая возможность для выбора любого варианта действий героя, независимо от его доступности. Блин, вот я думаю, либо Нострадамус, либо Вундеркинд взять. В РФ и Беларуси Пионер будет доступна лишь на платформе игры Ростелеком, заявили в студии GFI Games. Предзаказы уже открыты по цене 1500 рублей за стандартный... Точно, там же, короче, запускается новая платформа от Ростелекома, я вам когда-то про нее рассказывала. И там подписали очень многих наших разработчиков, чтобы их игры или демки выходили именно на их платформе. Вот, поэтому да, это скорее всего правда. Понедельник, а стример уже помирает. О, ну, еще пока нет, но да. Так, обскур игра года, что? Так еще не выбрали же вроде, не? Кстати, там надо пойти проголосовать. Ой, у меня тут что-то хохолок какой-то. Это как Кинопоиск, ОККО, Медиатека, теперь будет ВК-плей, Ростелеком и Стимплей. Да. Ну, ничего, здоровая конкуренция — это всегда хорошо на самом-то деле. Так, Нострадамус, Вундеркинд. Здорово, Жваха. Пишут, выбрали первое место. Не, еще рано, не должно быть еще. Еще не должно быть. Огласят же только 12 декабря вроде, или какого там декабря. Ладно, давайте Нострадамус возьмем, окей. 1882. Детство. Все твои свершения впереди. Ты пока даже не появился на свет, но уже сегодня в семье потомственных дворян Кирсановых появится новый член семьи. Как любой младенец, ты ничего не знаешь и не умеешь. Своими поступками ты сам формируешь свою личность. Каким ребенком ты будешь? Готовься, совсем скоро тебе придется принять свое первое в жизни решение. Так, и чё тут? А что вот это? Это что-то надо выбрать? Нет? Так, вот мое достье. Невежа. Неуклюжая, невзрачная, отстраненная, безвольная. А сколько у меня очков? Или мы пока что еще ничего не это, да?
Пока что мы еще ничего не можем. Окей, но зато я Нострадамус. Окей, это уже неплохо. Так, жизненный путь у нас пока что еще его нету. Так, семейное древо. Кирсановы. Ага, я Кирсанова, у меня есть сеструха и есть кузен. А кузен это типа двоюродный брательник, да? А то вот эти вот слова инородные, не понимаю я их. Так, империя. Император Александр III, военный министр Петр Вановский, председатель Госсовета Михаил Романов. Интересно. Так, общество. 7. Желание перемен. Перемен. Мы требуем перемен. Так, анархия 3. Порядок. Экономика 6. Застой. Самодержавие 8. Доверие. А, это типа доверие к монархии, что ли, или что? А как может быть доверие 8, но при этом желание перемен 7? Как такое возможно вообще? Так, глоссарий. Ну, здесь за каждого, наверное, рассказывается, да? Мария Николаевна, твоя мать, хорошо образована, прирожденный педагог, владеет 3 языками, получила звание домашней учительницы. Отношение равнодушие. У моих родителей ко мне равнодушие. Я только родилась. Здравствуйте. Да что ж такое? Так, Илья Петрович, твой отец, глава рода Кирсановых, боевой офицер, герой турецкой войны, имеет ранения и награды. Характер строгий, волевой, предан империи, всей душой ненавидит смуту. Не будем об этом. Старшая сестра Ольга Кирсанова. Привет, Алексей, здорово, Райден. Образованная, целеустремленная, готова пожертвовать всем ради своих идеалов. Так, Александр III. Император Александр Александрович Романов родился в 1845 году, внук императора Николая I. За внешнеполитическое спокойствие получил прозвище «Миротворец». Так, мне нужно выбрать, да? Так, побег с каторги, первая схватка, спасение пса, тайное послание, конкур какой-то, полиглот. Давайте полиглот. Ты выучил несколько иностранных языков. А я не могу выбрать, да? Или это все мое? Просто я не совсем понимаю. Мне нужно что-то выбирать? Так, пролог. 1882 год. Город Санкт-Петербург. Блин. Ты родишься и проживешь свою жизнь в трагический период истории Российской империи. Ты своими глазами увидишь, как самое большое государство в мире за период жизни одного поколения прошагало путь к пропасти, поглотившей жизни миллионов людей. Декаданс в России – это время упадка империи. Попробуй побыть в шкуре дворянина конца XIX века, в период от его рождения и до начала русской революции XX века. Каждый твой поступок окажет влияние на личные качества и способности персонажа. Неплохо. Можно опрос, кстати, пройти. От твоих решений зависит не только судьба твоего героя, но и след в истории, который он оставит. Чтобы справиться с испытаниями, приходится чем-то жертвовать. Как и в реальной жизни, твой выбор открывает одни двери и закрывает другие. Развивайте качества, которые кажутся наиболее подходящими, и помни, что роль личности в истории огромна. Возможно, у тебя получится изменить ход истории, но какой ценой? В твоих руках не просто жизнь одного человека, но и судьба миллионов людей. Ты декадант. Ты проходил через круговорот рождения и смерти бесчисленное количество раз. Твоя душа настолько древняя, что уже прожила 1000 жизней. И каждый раз ты начинаешь с нуля. Ничего не помня, ничего не понимая. В подсознании звучит отголосок прошлых жизней, словно ветер, играющий с листьями старого дерева. Декадант. Это слово зовет, но смысл его пока скрыт. Что-то глубоко внутри тебя знает. Это ключ к твоей судьбе. Ощущение пробуждения после долгого сна. Новая жизнь встречает тебя, пусть пока твоя сущность подобна чистому пергаменту, но воспоминания, как чернила, будут заполнять его, и ты вновь обретешь свою истинную природу. Чьи-то уверенные руки извлекают твое хрупкое тело на свет. Мир открывается перед твоим изумленным взором. Резкий звон ножниц, пуповина перерезана. Тишина. Пришло время расправить крылья и ступить в неизвестное. Так, закричать или молчать? Закричать, конечно!
Радость и восторг переполняют тебя, грудь наполняется воздухом. Мощный детский крик рвется наружу, ты плачешь первый раз в этой жизни. Ой, сейчас тоже буду плакать. Дровоферстик, спасибо за 30-й стрим. Сейчас я все прочитаю, ребят, секунду. Доктор кивает повитухе и уходит к матери. Усталость накатывает на тебя. Чьи-то руки тебя плотно укутывают и несут прочь. Прежде чем погрузиться в сон, ты замечаешь рядом две фигуры. Крупный мужчина и девочка-подросток. Девочка шепчет. Отец ждал тебя 13 лет, братик. И я тоже. Так, подождите. Голос тихий. Голос надо громче сделать. Ты не помнишь ничего из своего прошлого. В сознании, затухая, кружится только одно слово – декадант. Ты надеешься, что в будущем сможешь вернуть воспоминания и свою настоящую личность, а пока тебе остается только расти, развиваться и учиться всему заново. Правда, ты уверен, что справишься с этими задачами намного быстрее обычного ребенка. Ты младенец, 0 лет. Но это не совсем младенец, ну ладно. Первый год. Просто туман бессознательного. Твои ощущения мимолетные. Тепло, холод, голод, сытость. Дни — это просто циклы сна и еды. Постепенно мир проясняется. Лица обретают черты. Вот мама, у нее ласковые руки и светлые волосы. А это няня в пышных одеждах. Она тебя одевает и кормит. Ты быстро учишься, держишь, а потом бросаешь погремушку. Самостоятельно сидишь, падаешь, пытаясь встать. Ноги еще слабы. Месяцы проходят. Ты рано научился ходить. Шатко, но шагаешь по комнате. Няня Варвара и сестра Ольга помогают. Ольга с черными кудрями и серьезными зелеными глазами часто играет и наряжает тебя в платье. Шаги отца гремят по дому. Он кажется очень суровым. Каждое его слово в этой семье – закон. Однажды отец объявляет о приезде фотографа. Нужно запечатлеть семью в полном составе. Все взволнованы. Няня предлагает тебе выбрать, с кем быть рядом на семейном портрете. Отец властный, мать заботливая, Ольга игривая. А пока ты стоишь рядом с няней, твой выбор определит, с кем ты хочешь улучшить отношения. Семья смотрит на тебя. Встать рядом с отцом, прижаться к матери, подбежать к сестре. Батя! Батю! Батя меня ждал столько лет, поэтому батя. Отец своим строгим видом внушает трепет всем вокруг. Его присутствие подавляет. Сердце бьется быстрее. Ты делаешь свой выбор, подходишь и хватаешься за его штанину. В памяти отпечатался этот миг. Отец в кресле, руки на трости. Ты сидишь на специальной подставке рядом, вцепился в его плечо, как в спасательный круг. Мир кажется тебе полным теней, но ты приблизился к отцу. Ты любишь проводить время в его кабинете, это место манит тебя все сильнее. Отец доволен, он позволяет быть рядом, когда решает свои взрослые дела. Так, мне наступило 2 года. Ты быстро окреп, научился хорошо бегать и прыгать. Окружающий мир все больше раскрывается перед тобой во всей красе. Ты из знатного рода Кирсановых, одного из старинных дворянских семейств Российской империи. Твоя семья не очень большая. Отец Илья Петрович – высокий статный мужчина, чей вид выражает суровость и властность. Лоб широк, нос прямой, скулы резки, волосы рано седеют. Он прошел огонь и кровь русско-турецкой войны, был ранен, теперь хромает при ходьбе. Офицер до мозга костей, патриот, строг с окружающими, а тебя держит в ежовых рукавицах, мечтая, что ты продолжишь его путь. Мать Мария Николаевна – хрупкая блондинка с тонкими пальцами и ласковым взглядом. Образована, умна, начитана. Ее забота – твой оплот в мире. Слуги шепчутся, что Мария Кирсанова после тяжелой болезни 10 лет назад более не может иметь детей. И то, что ты появился на свет – настоящее чудо. У тебя есть старшая сестра Ольга. Любит читать, рисовать, музицировать. Хоть у тебя с сестрой и большая разница в возрасте, ты любишь с ней возиться и играть. Ольга очень любопытна, но при этом настойчива и резка в суждениях.
Ваш старинный особняк на набережной Фонтанки – островок прошлого в меняющемся Петербурге. Люстры мягко золотят стены. Здесь смешались ароматы ушедших времен и дух новой эпохи. Здорово, псих, здорово, Гаррет. В таком составе стоит играть в жизнь господина Бранте? Вроде говорят, эта игра вдохновлена как раз им, но я не играла в него, поэтому не могу сказать. На твои 3-летние именины собрали гостей. Смех, разговоры, шорох платьев. Мужчины с сигарами и женщины в красивых платьях поздравляют тебя. Десятки слуг кружат по залу с подносами. Предки с портретов наблюдают сверху. В большой зал прикатили огромный торт с 3 свечками. Рядом с отцом ты стоишь и смотришь на праздник, полный восторга. Гости восхищаются твоим поведением и говорят, что ты ведешь себя совсем как взрослый. Впрочем, от избытка внимания ты быстро устаешь. Няня переодевает тебя в пижаму и укладывает в кровать. Родители входят в комнату перед сном, мать целует на ночь, отец шепчет о завтрашнем сюрпризе. Ты засыпаешь под отзвуки веселья сквозь стены. Утром ты просыпаешься раньше всех. В дверях сидит щенок. Ой, сейчас плакать буду! Кошмар! Всасываем слезки. Странный, длинноносый, черный в серую крапинку. Это обещанный подарок отца. Ты кончиком пальца задеваешь бок своего нового... Бок? Своего нового питомца. Тот топорщит уши и резко поднимает голову. Щенок весело лает. Ты бесконечно рад подарку. В щенке ты словно видишь... Ой, сейчас плакать буду реально. Я просто вспомнила, как мне кошатину дарили в детстве. Кошмар. Блин, я реально расплакалась. А вот что делает болезнь с человеком. Совсем кукух поехала. Ой. В щенке ты словно видишь отражение себя. Вы оба так молоды. Его умный взгляд приводит тебя в восторг. У тебя теперь есть друг, с которым можно играть, учиться, тренироваться. Ты называешь щенка Максом. Как ты будешь проводить время с домашним питомцем? Так, тренироваться вместе, подружиться, дрессировать. Подружиться, конечно. Ты посвящаешь все свое свободное время общению с щенком. Даже такие простые действия, как кормежка или игра, становятся часами исследований, полными интереса. Мать волнуется, что щенок спит с тобой в постели, ругает за нарушение гигиены. Но отец видит, что Макс выбрал тебя своим хозяином и дает свое разрешение. Щенок постепенно превращается в великолепного представителя русской борзой. Общаясь с ним, ты сам становишься более наблюдательным и чутким, как будто обретаешь новые способности, чтобы глубже понимать окружающий мир. Звон колоколов Спаско-Преображенского собора еще отдается в ушах после утренней службы. Отец теперь редко бывает дома. Он получил новую должность в военном министерстве. Семья собирается вместе лишь по выходным за завтраками и по воскресеньям в церкви. Позднее воскресное утро. Тяжелый запах ладана все еще держится на одежде, смешиваясь с ароматом свежезаваренного кофе и выпечки. Снаружи светит солнышко, его лучи играют на начищенном до блеска самоваре. Прислуга суетится, накрывая стол. Белоснежная скатерть, украшенная яствами, ватрушки, пирожные, копченая ветчина, свежие булочки с изюмом. Изюм. Мария Николаевна в строгом темно-синем платье с высоким воротом пьет турецкий кофе. Вам с сестрой налит чай с молоком. Все ждут отца. А у нас разве пили чай с молоком? Тяжелые шаги, чуть более громкие, с левой ноги. Отголосок старого ранения под плевной. Илья Петрович входит, статный, прямой как струна, несмотря на боль. Новый парадный мундир украшен медалями, среди которых особенно выделяется медаль с крестом за взятие Карса. Даже ты, 4-летний мальчик, завороженно смотришь на блестящие награды.
Садится во главе стола с военной выправкой, но мыслями где-то далеко. Машинально потирает левое колено, старая рана к непогоде ноет. Ольга, до меня дошли сведения от полковника Нащекина, что ты проводишь время в кругу каких-то оборванцев. Мы ведь уже обсуждали, что такое поведение неуместно для девушки из дворянской семьи. Его голос, привыкший отдавать команды на поле боя, звучит жестко. Сестра застывает, выпрямив спину, точь-в-точь как отец. Ее темные глаза, так похожи на отцовские, становятся холодными. Папенька, вы же сами учили меня, что офицерская честь требует защищать слабых. Разве не этому вас научила война? Лицо отца мрачнеет. Желваки играют на Что такое желваки? Желваки или желваки? Ты замечаешь, что даже своим детским взглядом, медали чуть позвякивают, когда он подается вперед. Не смей перекручивать мои слова. Честь офицера — это прежде всего долг перед государем и отечеством. А ты своими похождениями ставишь под удар мое положение в министерстве. Я строго-настрого запретил тебе якшаться с бродягами. Это может быть просто опасно. Среди них полно не только больных чехоткой, но и тех, кто распространяет крамольные идеи. Не далее, как вчера, тебя видели в обществе какой-то оборванки. Получается, что ты нарушила мой запрет? Разгорается спор. Твое детское сердце сжимается от страха, когда отец с силой бьет кулаком по столу. Чашки подпрыгивают, а кофе выплескивается на безупречно белую скатерть. Испуганный молодой слуга роняет фарфоровую тарелку. Ее звон смешивается с криком отца. Ольга, ты наказана! Ты предала мое доверие! Выходить из дому одной запрещаю! Это не обсуждается! Сестра вскакивает из-за стола. Ее накрахмаленное платье шуршит, как крылья рассерженной птицы. В глазах блестят слезы. Но спина остается прямой, когда она выбегает из столовой. Ты видишь, как дрожат ее руки, сжатые в кулаки. Совсем как у отца в минуты гнева. Слуга, бледный от страха, собирает осколки тарелки с пола. Мать поджимает губы, промокая пятно от кофе платком. Родители расходятся. Отец тяжело опирается на трость, поднимаясь по лестнице в свой кабинет. Ты, движимый детским беспокойством о сестре, которую любишь всем сердцем, идешь к Ольге. Твой верный пес, чувствуя тревогу, следует за тобой, цокая когтями по паркету. Так, давайте я прочитаю, что там вы писали, что мы там обсуждали. Там надо проголосовать, как в анекдоте. Приехал Петр I из Европы и говорит: могу привезти либо портвейн или презервативы. Первое вино, но крепкое, как водка. Второе для без последствий. Стали бояре спорить, драться. Стали, наверное. Спорить и драться. Петр I кричит: прекратить спор. Еще в Европе есть такая вещь, называется голосование. Бояре подумали и кричат: правильно! Голым сували и будем сувать. Вези, батюшка, портвейн. Блин, к чему это, правда, непонятно. Ай, блин. Желваки, мышца челюсти, которая сзади по духам. Поняла. Петербургское утро едва пробивается сквозь тяжелые шторы. Подходишь к двери сестры, прислушиваясь к приглушенным рыданиям. А где мой телефон? Мне нужно смотреть, что мне там на почту сейчас придет. Ну ладно. Макс, твой верный черный пес, тихонько скулит, чувствуя горе хозяйки. Его влажный нос утыкается в твою ладошку, придавая храбрости. В комнате витает аромат любимых Ольгиных духов. Большое венецианское зеркало отражает заплаканное лицо сестры. На туалетном столике из красного дерева лежит ее дневник, раскрытый на свежих записях. Сквозь слезы сестра рассказывает свою историю о случайной встрече в Александровском сквере с беременной бездомной женщиной. Та скоро должна родить, а денег нет. И нищенка хочет избавиться от новорожденного ребенка, потому что не может его содержать. Ольга пообещала ей помочь. Денег у сестры нет, но она готова отдать нищенке свои украшения.
Ты хоть и мал, чувствуешь всю серьезность ситуации. Попросить помощи у матери. Подумав, ты убеждаешь сестру поделиться бедой с матерью, она поймет и посоветует. Огромная библиотека особняка. Гордость Марии Николаевны наполнена запахом кожаных переплетов и старой бумаги. Здесь всегда прохладно, несмотря на жарко растопленный камин. Макс важно следует за вами, его когти также цокают по паркету. Ты забираешься к маме на колени и нежно просишь выслушать Олю. Сестра рассказывает историю про нищенку с самого начала. Мария Николаевна, выпускница Смольного института, умеет превратить любой разговор в урок. Видишь ли, малыше, в жизни важно не только доброе сердце, но и умение видеть правду. Поэтому стоит быть осторожными и не торопиться с выводами. Завтра мы пойдем туда все вместе. Ага. Да, есть проблема, короче, у каждого голоса разная громкость. На следующее утро город окутан тонким туманом, таинственным и мистическим. Вы в теплых плащах втроем идете по Невскому проспекту к Анечковому мосту. Под статуей коня стоит беременная нищенка. Ее взгляд умоляет о помощи. Вы подходите ближе. Мать начинает расспросы. Ее голос полон напряжения. Она вытягивает все подробности, настойчиво пытаясь разобраться в этой истории. Нищенка стоит совсем рядом, и тебе почему-то совсем не нравится ее вид. У нее неприятный взгляд, жесткое лицо с морщинами, блестящие глаза. После некоторых вопросов бездомная напрягается, словно готова сбежать. Мать что-то шепчет Ольге. Сестра тянется к животу нищенки, и та резко отшатывается. Становится понятно, это был обман. Она не беременна. Нищенка резко отталкивает Ольгу и, подобрав полы платья, исчезает в тумане. Втроем вы возвращаетесь домой, держась за руки. По дороге Мария Николаевна учит вас замечать детали, напоминает про неестественность походки нищенки, ее слишком острый взгляд, несоответствие в рассказе. Сегодня ты постиг важный урок. Мир может быть опасным и лживым. Уходят последние дни лета 1887 года. Над Санкт-Петербургом собираются тучи, унося тепло. Ваш дом – старинный особняк у набережной Фонтанки, построенный еще при Екатерине Великой. Кажется ожившим, будто в нем таится вековая тайна. Приближается церковное новолетие, начало Нового года по православному календарю. Тебе почти 5 лет, и ты, как положено отпрыску благородного семейства, стоишь на пороге важного этапа – начала домашнего образования. При Спасо-Преображенском соборе, неподалеку от вашего особняка, есть церковно-приходская школа, куда с осени пойдут дети кучера и поварихи. Они уже хвастаются этим во дворе, но Мария Николаевна лишь снисходительно улыбается. Для дворянского ребенка уготован иной путь. Ты подрастаешь и поступишь в императорскую гимназию, как подобает сыну военного чиновника. Илья Петрович уже присматривается к первой классической гимназии на Васильевом острове, где учились дети многих сослуживцев по министерству. А пока ты всеми способами пытаешься... Господи, раз, два, три. Сейчас дайте попить. А пока ты всеми способами показываешь родителям, что настала пора приступить к наукам. Мария Николаевна хоть и считает, что 5 лет возраст ранний для серьезной учебы, но, посоветовавшись с мужем, решает попробовать. В вашем доме появляется учитель Николай Иванович Преображенский, бывший преподаватель математики Царско-сельского лицея. Его внушительная седая борода, строгий сюртук с потертыми локтями и неизменные карманные часы на цепочке внушают почтение даже прислуге. В малой гостиной, переоборудованной в учебную комнату, теперь царит атмосфера строгости. По настоянию Николая Ивановича сюда внесли специальный наклонный стол для письма, привезенный из самой Вены, и классную доску на изящной чугунной подставке. На стене появилась картина с изображением всех правителей дома Романовых. Непременный атрибут домашнего обучения в благородных семействах. Привет, Кромечка. Так, чат, а что вообще по громкости скажете? Нужно что-то сделать потише?
Ты на минутку? Ну, привет тебе тогда на минутку. Нормально? Окей. Утренние часы теперь посвящены арифметике, любимому предмету Николая Ивановича. После полуденного чая начинаются уроки чтения по родному слову Ушинского, книге, которую учитель называет лучшим пособием для юных умов. Чтение пока дается трудно, но арифметические задачи ты щелкаешь как орешки, чем немало радуешь наставника. Сегодня Николай Иванович, прежде чем отправиться домой на Гороховую улицу, задал большой урок на завтра. По его словам, молодому господину пора привыкать к серьезным занятиям. Сперва ты берешься за задачки про купцов и их товары. Они решаются с неожиданной легкостью, видимо, сказываются гены деда. Наконец, с арифметикой покончено. Вдруг в дверях мелькает Ольга в новом платье из леонского шелка. Настоящая петербургская барышня, как говорит матушка. Ее голос, отточенный в Смольном институте, звучит как музыка. Она предлагает прогуляться с Максом вдоль Зимнего дворца. День выдался на редкость погожий. Твое сердце разрывается между долгом и искушением. Впереди родное слово с его трудным текстом про ять и фиту. Но время можно провести и иначе. Так, поиграть с сестрой, сделать подарок маме, пошалить или продолжить чтение. А что за сделать подарок маме? Эй, я же этот, как его... Ну, этот, где там? Я Нострадамус. А где последствия? Я не вижу последствий, я просто... Чокоджин, привет. Продолжить чтение. Ты решаешь не отвлекаться от задания и учить. То есть вот это, видимо. Видимо, вот это то, что и показ. Так, ну-ка, сделать подарок маме. Эмпатия, харизма, ловкость. Нет, давай упорство, продолжить читать. С тяжелым вздохом ты решаешь остаться и продолжить учебу. Прогулка манит, но ты чувствуешь ответственность перед собой и учителем. Ольга, понимающе улыбается и уходит. Снова склонившись над родным словом, ты погружаешься в дебри русской грамматики. Особенно досаждает буква «ять», коварный символ, который, как объясняет учитель, отличает образованного человека от простолюдина. По мнению Николая Ивановича, дворянину непростительно писать слово «хлеб» без «ятя». В окно доносятся звуки с улицы: цокот копыт по брусчатке, крики разносчиков, звон церковных колоколов. Но ты, как истинный сын своего отца, проявляешь завидное упорство. Строчка за строчкой, слово за словом, текст постепенно становится понятнее. К тому времени, как Ольга возвращается с прогулки, розовощекая и возбужденная, ты уже почти одолел сложный текст про добродетели христианина. Глаза устали, спина немного ноет, но в душе теплится гордость. На следующий день Николай Иванович особо отмечает твое прилежание перед родителями. Илья Петрович довольно хмыкает, а Мария Николаевна просто светится от счастья и шепчет, что ты весь своего дедушку, такой же усердный. Этот день научил тебя, что путь к знаниям требует терпения и усердия, но награда, гордый блеск в глазах отца, стоит любых усилий. Сейчас, почему я плакать хочу? Что за фигня? Это из-за музыки? Увлечение сестры. Санкт-Петербург. Тебе недавно исполнилось 5 лет. Ты стал старше и многому научился. Отец все так же пропадает в военном министерстве, а мать поддерживает уют в семье. Последнее время сестра стала реже играть с тобой, она чаще покидает дом, выходит в высший свет, посещает дамские салоны и кружки. Мать шепчет: Ольге не на шутку нравится один студент, Александр Ульянов. Ольга настолько увлеклась Ульяновым, что смогла уговорить матушку, чтобы она дала разрешение на посещение студенческого кружка, в который входит Александр. Ревность терзает тебя. Ты клянешься так натренировать пса Макса, чтобы тот укусил Ульянова за ногу при встрече. Эта мысль согревает. Этот день ты запомнишь навсегда. С утра тебя не отпускает тревога. Сперва куда-то в спешке уехал отец, за ним мать бледная и молчаливая. Оленьки нет. Чувство, что что-то не так растет. Ой, сейчас, подождите. Ой.
Музыка нагнетает, думаешь? Блин, тут в названиях, вот в книге, то, что вверху арест, это типа очень большой спойлер на самом-то деле. Вот. Надо будет, я не знаю, если разработчик или посмотрит запись, или передать ему, ну, это типа пипец спойлер. Мы еще не дочитали до этого, я уже знаю, что произойдет. Спасибо, чат. Можно и спать, голос сладкий, что усыпляет. Засыпай, на стриме моем засыпай. Ой, так, поздний вечер, за окном темно. После ужина в одиночестве ты бежишь в гостиную. Чтение не помогает. Не получается сосредоточиться на тексте. Наконец, няня уводит тебя спать. В детской полумрак, горят свечи. Слышно мерное дыхание пса у кровати. Ты боишься шевельнуться, тишина давит. Внизу хлопок двери. Спорящие голоса. Ты узнаешь отца и мать. Дурное предчувствие сжимает сердце. Что же случилось? Стоит спуститься в кабинет отца? А если там никого не будет? Может, лучше остаться в постели? В кровати кажется безопаснее. Нет, выйти из комнаты. Поборов страх, ты встаешь с постели. Пес следует за тобой, но по команде лежать опускается с обиженными глазами на пол. Ты на цепочках выходишь в полумрак коридора. Свечи на стенах разгоняют темноту. Ветер треплет штору у окна. Вдалеке чуть слышны голоса родителей. Твоя дверь, вторая слева от лестницы. Первая комната Ольги, ее дверь приоткрыта. Ты замираешь в нерешительности. Голоса сестры ты не слышал. Значит, она не вернулась вместе с родителями. От этого понимания ты холодеешь. Ноги наливаются свинцом, а сердце стучит. Что же случилось? Что-то с Ольгой? Может, ее комната откроет тайны? Или лучше пойти сразу к родителям? У нее там дневник есть, пошли почитаем. Ручка у двери холодная, еле слышен скрип петель. Ты входишь в комнату Ольги. В воздухе аромат духов сестры и запах чернил. Сумрак, лишь фонарь за окном отбрасывает тени. Ты чувствуешь что-то, а что где-то здесь скрыта тайна. Ты зажигаешь свечи и начинаешь поиск. Решаешь начать со стола. Тетради на французском, написанные от руки стихи. Книги, карандашные рисунки. Во втором ящике стола самодельная ниша, это тайник Ольги. Внутри грубо сшитая брошюра с надписью «Народная воля». Ой-ой-ой-ой-ой! Твою мать! На титульном листе подпись «Дорогой Оленьке от Саши». Силой духовную, с осознанием своей правоты победим. Под брошюрой лежит дневник сестры. Ты медленно читаешь слова, записанные знакомым почерком. Пытаешься понять мысли Ольги. В дневнике часто упоминается некий Саша. Ты помнишь, что сестра увлекалась этим Александром Ульяновым. Точно, это он. Вместе они выбирают дату, спорят о плане заговора, обсуждают каких-то Маркса и Энгельса. Часто Ольга упоминает запретное слово «террор». Взрослые пишут его с тревогой. Ты понимаешь, сестра сделала что-то страшное. Она больше не придет. Пустота давит, комната сжимается. Гасишь свечу, уходишь к себе в комнату с дневником. Утром ты первым делом прячешь дневник от отца. Уверен, что сестра была бы против того, что ее дневник кто-то читал. До обеда тебя никто не тревожит. Затем в комнату заходит отец и сообщает, что тебе придется до вечера побыть одному. Горничная тебя накормит. Родители должны уехать по срочным делам. Горничная подает тебе обед и сообщает. Ольгу арестовали за планирование убийства императора, и скоро ее повесят. Ёб твою мать. Вот так вот. А ей просто понравился какой-то мужичок. Вот так вот. А вы говорите, все зло из-за женщин. Из-за мужчин, из-за любви. Все зло из-за любви. На императора покусилась. Господи, осуждаем ее. Привет, сосочек. Владимира в Александра переименовали? Какого Владимира?
Может, она специально оставила дневник, зная, что могут посмотреть? Может быть, да. Вот. В любом случае, 100% туда заходили обслуга. Вообще, на самом-то деле, я бы поставила выбор. Типа, мы забираем дневник или мы берем дневник и идем к родителям. Заложим сеструху нахрен! Вот. Прям по полной, да? Фамилия Ульянов, типа, ни о чем не говорит. Глюшенька, солнышко, я в истории, но, типа, сиди, я сам открою. Понимаешь? А ты вот мне что-то там это... Я знаю только Романовых, вот императора знаю, да. А вот все остальное, сори. Горничная подает тебе обед и сообщает. Ольгу арестовали за планирование... это мы прочитали. Горничная собирает посуду и уходит. Ты остаешься один в ужасе и недоумении, с горьким чувством предательства. Ольга в тюрьме под арестом, а родители делают все возможное, чтобы спасти ее жизнь. Мария Николаевна едет на свидание с дочерью в тюрьму, чтобы уговорить Ольгу дать показания на остальных заговорщиков и просить помилования у государя. Отец с огромным трудом добивается Блять! Ять! Короче, надо вместо этого матерного слова говорить ять. Нормально и понятно, да? Фамилия Ульянов Ленин? Ах, он крыся! Вот он кто такой, поняла. Все, теперь поняла, Глюш. Отец с огромным трудом добивается уединенции... Блядь, да что же у меня проблема со словом аудиенции? Так, моя попытка номер 3. Поехали. Отец с огромным трудом добивается аудиенции у императора Александра III. Император в итоге проявляет жалость к семье бравого офицера. Учитывая показания Ольги, он принимает ее прошение о помиловании. Суд заменяет Ольге смертный приговор на бессрочную каторгу, но Александра Ульянова и прочих народовольцев казнят. Ольга винит себя за предательство друзей, ее этапируют на каторжные работы. Семья больше никогда ее не увидит. Род Кирсановых теряет репутацию и положение в обществе. Илья Петрович вынужден уйти в отставку с военной службы. Семья решает продать особняк и уехать из столицы. О-оу. О-оу. Наступают мрачные времена. Семью ожидают перемены. Чем ближе отъезд, тем больше суеты вокруг. В доме царят напряжение и хаос. Ты стоишь на пороге комнаты, окруженной набитыми сундуками. Роскошный особняк теперь больше напоминает приют для бездомных. Горничная с тоской помогает упаковывать вещи. Ей тоже предстоит уехать. Удивительно, как мало ты можешь взять с собой. Книги, игрушки, одежда – все должно уместиться в скромных сундуках. Жизнь сжалась до этих предметов. Сейчас, подождите, я налокотники надену, у меня болит. Лилечка, привет. Чуть-чуть не так. Так. Ага. Из-за двери доносятся звуки громкого спора. Ты спускаешься вниз и видишь, отец мрачно стоит у двери, разглядывая зал. Лицо его еще суровее, морщин на лице стало еще больше. Мать же с вещами Оли в руках выглядит так, будто потеряла последнюю опору. В ее голосе заметна мягкая нерешительность. Илья, это все, что осталось от нашей дочери. Мы не можем оставить это здесь. Нам уже и так многое придется оставить. Я не хочу, чтобы прошлое преследовало нас в нашем новом доме. Но неужто все эти книги малоизвестных писак прошлого века важнее, чем памятные вещи Оленьки? Она все еще наша дочь.
Я собирал эту коллекцию много лет. Часть книг достались мне от отца, а ты предлагаешь мне обменять свое наследство на сомнительное воспоминание о причине моей отставки? Чтобы наш сын, смотря на это, впитывал ее взгляды? Отец отвечает устало, но непреклонно. Чем больше продолжается спор, тем громче его голос. Ты оказываешься в эпицентре бури чувств. Это не первый их спор из-за Олли, но ты впервые видишь такое. Поступок сестры продолжает разъедать семью. Твое сердце рвется на части. Спрятать у себя вещи сестры, найти вещам нового хозяина, сжечь. Так, ну-ка, если мы спрячем, мы испортим отношения, да? Ну, у меня будет эмпатия. Зато матушка будет довольна. Найти вещам нового хозяина даст мне ловкость, отношения с батей, но все равно отношения -1. А если сжечь? Давай сожжем нахрен. Опять ссора из-за Ольги. Сколько можно? Она предпочла вам глупые идеи, предала вас всех, а все из-за мужика. Из-за нее вы должны уехать из любимого дома. Сердце стучит, пока ты выходишь на задний двор, где в беспорядке лежат вещи сестры. Родители сейчас в особняке, и тебя не скоро хватятся. Быстрыми движениями ты сгребаешь все в кучу, дрожащей рукой чиркаешь спичкой и бросаешь в тетради. Огонь разгорается медленно, съедая сперва книги, затем одежду. Порыв ветра заставляет пламя взметнуться выше, почти обжигая тебя. Ты смотришь завороженно, не в силах отвести взгляд. Чувство облегчения смешивается со страхом быть пойманными. Но ты ощущаешь странное удовлетворение от мести сестре, пусть и таким способом. Раздается вопль горничной. Она увидела, что ты натворил. Слышны крики «Пожар! Воды!». Мама бежит на помощь и вместе с горничной тушит огонь. От вещей сестры остаются лишь обугленные ошметки. Горничная извиняется и рассказывает о том, как заметила тебя зажигающим спички. Подходит отец, тоже услышавший все. Родители смотрят на тебя. Мама с обидой и слезами, отец огорченный и осуждающий. Вот бляха-муха. Постояв немного, они опять расходятся по разным комнатам особняка. Ты оглядываешь пепелище, и яркий огонь затух. Вместо него лишь черная куча. Тебя обдает холодом понимания, ты никому не помог, только причинил боль. К тому же горничная разнесла сплетни о твоем поступке среди соседей. На тебя стали поглядывать с опаской. «Высечь нахрен эту горничную! Еще бы, чтоб горничная про боярей сплетни вела! Вы че нахрен, охренели?» Сегодня вы уезжаете из дома. Навсегда. Утро кажется особенно мрачным. Солнце скрыто тучами. Ваш особняк на Фонтанке уменьшается с каждым оборотом колес, пока экипаж везет вас на вокзал. Твои руки сжимают сиденье, колеса громко звучат. Вот вы и на вокзале. Паровоз, как зловещий страж перрона, огромный монстр из стали и пара, готовый увлечь вас в пучину. Его труба коптит небо, будто он сейчас заговорит. На жесткой скамье ты жмешься к холодному окну. Рядом твоя собака, единственное веселое существо в вашей компании. За окном мелькают незнакомые пейзажи, тени старого мира. Предстоит долгий путь, без Ольги. Отчаяние и одиночество проникают все глубже. Кстати, интересно, а если бы я с ней пошла тогда гулять, она бы не стала предательницей или стала бы? Нет, давай читать книги, будем интеллектуально образованными. Чтобы отвлечься, ты открываешь Руслана и Людмилу и погружаешься в сказку. Буквы танцуют, рисуя образы героев перед глазами. Реальность кажется не такой мрачной. В путешествии по страницам ты не просто погружаешься в историю, но и черпаешь мудрость. Возможно, вот путь истинного богатыря – стать сильным и мудрым, чтобы защищать любимых. Твои глаза тяжелеют, книга выскальзывает из рук. Мир замирает, ты погружаешься в сон. Там ты видишь огромный дуб, тянущий ветви к небу, а корни в сердце земли. На золотой цепи сидит кот из сказки. Вы приехали в Москву. Холодный туман окутывает Николаевский вокзал.
Поезд словно змей ворочается после ночи в пути. Ты вываливаешься из вагона, зевая. Макс напряженно нюхает чужие ароматы. На тебя обрушивается городской шум. Повсюду громкие гудки экипажей, ржание коней, гул множества голосов. Глаза слезятся от непривычной пыли. Родители идут рядом, погруженные в свои мысли. Между ними холод и напряжение. Вы проходите мимо прилавка с пирожками, за которыми стоит улыбчивая бабушка. Живот предательски урчит. Вы еще не ели. Ты смотришь на родителей, но они продолжают шагать вперед, не замечая тебя. Так, Москва, древняя столица России, основанная в 1147 году. Второй крупнейший город империи с населением около 1 миллиона человек. Ты колеблешься, голод все сильнее. Аромат пирожков манит. Ты на секунду замираешь у прилавка. Бабушка отвлекается, родители впереди обсуждают что-то. Голод толкает на отчаянный поступок. Ты хватаешь пирожок и догоняешь родителей. Пирожок тает во рту, и голод утихает. Но тут накатывает волна стыда. Ты ведь украл. Сколько раз тебе говорили, что воруют только плохие люди, и вот ты стал таким же. Макс смотрит осуждающе. Что теперь делать? Попросить деньги у родителей. Подходишь к кассам. Родители снова спорят. Ты кашляешь, потом громче, пока они не обращают на тебя внимания. Опустив глаза, сбивчиво рассказываешь о содеянном. Стыд жжет так сильно, что хочется провалиться под землю. Отец долго молчит, потом качает головой и объясняет, что так нельзя поступать. Ты не только украл, что недостойно дворянина, ты еще и причинил боль человеку. Нужно вернуться, чтобы ты сам повинился, а отец заплатит за твою кражу. Вы снова идете через площадь. С каждым шагом идти все стыднее. Как извиниться перед милой бабушкой и убедить отца в раскаянии? Вы подходите к прилавку. Бабушка смотрит недоуменно. Отец извиняется перед ней за тебя и себя, потом подталкивает тебя вперед. Ты смотришь ей в глаза, на твои ресницы наворачиваются слезы. Искренне извиняясь, ты шмыгаешь носом. Бабушка хмурится, но после твоих слов лицо ее расцветает улыбкой. Она берет деньги от отца и дарит вам большой пирог. Отец пытается отказаться, но она настаивает. На вокзале родители тихо едят пирог. Напряжение ушло с их лиц. Кажется, они стали чуть меньше обижаться друг на друга. Ты улыбаешься и жуешь свой кусок пирога, окутанный теплом семьи. Ты поступил неправильно, но исправил ошибку, и этот урок навсегда останется в твоем сердце. Ваше долгое путешествие на поезде завершается. Вы доехали до конечной станции. Городок Сызрань. Дальше поезд не едет. Не идет, господи. Дальше поезд не идет. После величия Петербурга и Москвы Сызрань кажется неказистой. Низкие домишки, деревянные постройки. Отец останавливает экипаж у гостиницы на окраине. Она выглядит получше прочих. Несмотря на то, что она стоит на отшибе, гостиница уютна. Вкусная еда, чистые постели, долгожданная ванна. Мама отдохнула и повеселела. Отец тоже кажется спокойнее. Ты просишь отпустить тебя на прогулку с Максом. Родители переглядываются и разрешают поиграть на заднем дворе. С улицы слышен стук колес, ржание, крики, зазывал. Ты понимаешь, путешествие почти завершено, осталось немного. Как только вы доедете, родители снова помирятся. И сколько открытий ждет впереди. Макс радостно бегает по заднему двору. Ты гладишь его, он лижет тебе лицо. Вы так долго были вместе в дороге. Теперь впереди новый дом и новые приключения. Погруженный в мысли, ты на миг забываешь о собаке. Пса нет рядом. Живот сжимается от страха, ворота приоткрыты. Ты бросаешься туда. Макс носится вдоль дороги, нюхает траву. Ты облегченно выдыхаешь, собираешься его позвать. Вдруг из-за поворота вылетает экипаж. Кони всхрапывают, и Макс неожиданно отпрыгивает. Лает и с безумной храбростью кидается навстречу. Время замирает. Попробовать остановить экипаж, подождать, убрать пса с дороги. Но если я попробую остановить экипаж, скорее всего, я сама травмируюсь. Если я подожду, скорее всего, пес умрет. А мы попробуем убрать пса. Рискнуть. Как партия в вист с незнакомцами, шансы неплохие, но стоит быть настороже. Рискнуть.
Ой, это типа мы дайс кидаем? Чувствуя опасность, ты решаешься действовать. Экипаж приближается, пес надрывно лает, кто-то рядом ахает. Отгоняя страх, ты подбегаешь к дороге, рывком протягиваешь руку и хватаешь пса за ошейник, дергая его к себе с такой силой, словно от этого зависит твоя жизнь. Кажется, что ты не успел, но вот он у тебя в объятиях. Твоя ловкость сейчас спасла жизнь другу. Ой, сейчас плакать буду! Раздается оглушительный стук колес рядом, ржание лошадей и вскрик извозчика. Сердце бешено колотится, будто хочет вырваться из груди. Пес испуганно скулит и лижет твое лицо. Вокруг собираются зеваки, аплодируя твоему мужеству. Ты крепче обнимаешь друга. Его теплое дыхание самое ценное сейчас. Радость и облегчение переполняют душу. Ты шепчешь Максу, что будешь заботиться о нем. Вы вместе, живы и невредимы. Это самое главное. Какая-то у меня вот усталость из-за этого бахнула, да? С рассветом вы отправляетесь в путь в Симбирск. Симбирск? Такое есть? Ты все еще под впечатлением от спасения пса и рассказываешь маме об этом. Но вскоре чувствуешь неладное. Усталость. Боль в костях. Ветер кажется ледяным, несмотря на одеяло, в которое ты завернулся. Мама видит, что ты бледен, прикладывает руку к колбу и зовет отца. Они тихо переговариваются. Экипаж останавливается на почтовой станции. Отец уходит и вскоре возвращается с местной знахаркой. Тебя знобит. Знахарка сообщает, что у тебя жар, дает отвар из травок и предлагает подлечить тебя. Отец уходит ненадолго, затем возвращается и сообщает, через полчаса с этой станции отправится комфортный экипаж генерал-губернатора. Поездка будет стоить очень дорого, зато ямщик обещает доставить Симбирск на 6 часов быстрее и прямо к опытному доктору. Мама переживает, что путешествие усугубит твое состояние, хочет, чтобы ты остался здесь. Но отец настаивает, это лучший вариант, он выглядит решительно и обеспокоенно. Тебе нужно принять решение. Голова кружится от жара и напряжения. Стоит ли полагаться на народную медицину или рискнуть и отправиться в Симбирск на скоростном экипаже? Это Ульяновск? Так, выезжать сейчас. Плюс престиж, минус достаток, да? Продолжить лечение. Мы улучшаем отношения, но упорство... Минус, да? А у меня упорство-то всего 5. Блин, но престиж бы нам, конечно, восстановить, но с другой стороны у нас престиж не в минусе. Так что давайте, наверное, продолжим лечение. На мгновение ты представляешь себе, как твоя семья спешит в Симбирск, а ты становишься все слабее и слабее в дороге. Собрав все силы, ты, упираясь руками в матрас, приподнимаешься и говоришь отцу, что хочешь остаться. Твои глаза встречаются с глазами матери, и ты видишь ее облегчение. Отец, покачав головой, удаляется, чтобы принять необходимые меры. Следующие 3 дня тебе кажутся бесконечностью. Старуха-знахарка буквально берет тебя под свою опеку. Ты становишься ее пациентом, обернутым в одеяло и погруженным в мир народных средств, травяных отваров, горячих компрессов и дыхания над вареной картошкой. Родители дежурят рядом с тобой, сменяя друг друга и стараясь не показывать своей тревоги. Поначалу их разговоры крутятся только вокруг тебя, но на 2-й день они начинают справляться о самочувствии друг друга. На 3-й день ты просыпаешься и слышишь, как они тихо обсуждают что-то. Наконец, на 4-й день жар спадает. Твои родители улыбаются тебе, и впервые за долгое время ты видишь их настоящие улыбки. На 6-й день вы отправляетесь в путь. На этот раз экипаж кажется теплее, и на сердце у тебя легче. Родители рассказывают тебе истории о своих детских болезнях, смеются и шутят. Ты осознаешь, что эти дни болезни сблизили вас как никогда раньше. О, это хорошо. Так, 1888 год, 17 октября, крушение поезда. Императорский поезд терпит крушение. Вагон с императорской столовой, в котором находился император Александр III с семьей и свитой, был полностью разрушен. Он полулежал на боку, без колес, со сплющенными и разрушенными стенами. Император, обладавший недюжинной силой, удерживал на плечах крышу вагона, пока семья и другие пострадавшие выбирались из-под обломков.
У императрицы помятая левая рука, ушиблена спина у 6-летней великой княжны Ольги, которую выбросила в окно на крутую насыпь. Сам император пострадал от ушиба спины. Крушение императорского поезда шумно обсуждается в обществе. Всего пострадало при крушении 68 человек. Из них 21 человек погиб. Спасение императорской семьи официально признается чудесным. В семье императора говорят о возможном теракте. Официально расследование не могло выявить причины аварии. Здоровье Александра III существенно пошатнулось. Год в Симбирске пролетел. Семья медленно привыкает к новой жизни. Ваш новый дом красив снаружи, но внутри старый и холодный. Еда стала проще, маме приходится быть скромнее в тратах, а слуг теперь всего 2. Жизнь родителей сужается до дома и церкви. Тебе трудно найти друзей. Родители сильно изменились, они контролируют каждый твой шаг. Мама волнуется, а отец сердится, если что-то не так. Илья Петрович принимает близко к сердцу, когда 2 уважаемых учителя дают отказ на предложение обучать сына. Он запирается в кабинете, отказываясь выходить. В итоге мама решает учить тебя сама. Ее уроки интереснее и живее прежних. Она находчиво объясняет правила грамматики и не идет дальше, пока ты не поймешь материал. Однажды ты спрашиваешь маму, почему к вам никто не ходит, да и в церкви вы стоите отдельно от всех. Она с тяжким вздохом отвечает, что из-за Ольги местное общество отвергает их семью. Отец же тяжело это переносит и старается забыться, запираясь в кабинете. Ты слушаешь с грустью, не понимая, как поступок одного человека может повлиять на семью. Время идет. Суровая зима сменяется влажной весной и жарким летом, кишащими комарами. Природа прекрасна, но кажется более дикой, неукротимой по сравнению с Петербургом. И вот одним осенним утром отец объявляет: «Вы все идете в гости». Мама удивлена, ты тоже. Отец одевает парадный китель, мама новое платье. Выйдя из дома, ты чувствуешь возбуждение. Куда бы вы ни шли, это что-то особенное. Путь приводит к 2-этажному зданию с мансардой и табличкой на кованом заборе «Губернская гимназия». Обойдя угол, вы оказываетесь у двери с надписью «Киренские». Мажордом впускает вас, снимает с мамы накидку и ведет в гостиную. Вы знакомитесь с семьей директора гимназии Федора Киренского. Его жена быстро находит общий язык с мамой. Старший сын Саша, худой и бледный, с трудом встает с кресла при знакомстве. Младший Федор, живой и любопытный, исчезает по своим делам через пару минут. Саша получает задание позаботиться о тебе. После неловкой паузы он предлагает прогуляться к пруду. Ты с радостью соглашаешься, давно мечтаешь пообщаться с ровесником. Саша идет медленно из-за хромоты. Ты испытываешь раздражение. Но когда мальчик рассказывает о своей болезни, чувствуешь сочувствие. Киренский долго болел туберкулезом. Кости? И ему приходилось ходить в тяжелом железном сапоге, который только недавно сняли. Зато за время болезни мальчик полюбил чтение, тут вы с ним схожи. Вы доходите до пруда, заросшего желтеющим камышом. Ты предлагаешь покидать в пруд камни, чей камень сделает больше прыжков, прежде чем утонет. До 3 побед. Саша соглашается. Ты подбираешь плоский, отточенный водой галыш и ловко кидаешь по воде. Саша повторяет за тобой. Твой камень прыгает 5 раз, Сашин 2. При следующей попытке ты снова выигрываешь. Победить будет несложно. Саша явно слабее. Но стоит ли такая победа чего-то? Может, стоит уступить Киренскому или дать ему выиграть? Поддаться. Твой камень уходит под воду. Ты разводишь руками, не видать тебе быстрой победы. Саша осторожно бросает 3 удара по воде, он выиграл раунд. Твой следующий бросок, и камень изящно тонет в пруду. Саша побеждает снова. Последняя попытка. Ты делаешь слишком резвый бросок и загоняешь камень сразу под воду и снова проиграл. Лицо Саши светится от радости победы. Ты пожимаешь ему руку, искренне поздравляя. В его взгляде мелькает понимание, что ты поддался, но сейчас это не важно. Ты подарил ему радость. Я сейчас плакать буду, кошмар! На первый слог ударение Керенского. Поняла.
Ты предлагаешь продолжить игру и поучиться новым броскам. Саша соглашается с воодушевлением. Игра незаметно перетекает в искренний разговор. Саша открывается, рассказывая о семье, болезни и долгом пути к выздоровлению. Ты осторожно упоминаешь о переезде в Симбирск и сестре, избегая подробностей. Саша, понимающе кивает, его отец знаком с вашей историей. Керенский, старший, был дружен с семьей Александра Ульянова, одного из товарищей Ольги, и даже помог младшему брату Александра, Владимира, поступить в университет. Слова льются легко. Рядом с Сашей, который знает правду и не осуждает, тяжесть тайны ослабевает. Ты чувствуешь себя спокойно и непринужденно. Кажется, вы надолго забыли о времени, погрузившись в беседу. Но вдруг из кустов неподалеку появляются 4 мальчишек в потрепанной одежде. Весь их внешний вид говорит: «Вы с Сашей здесь чужие, слишком богатые, изнеженные и не похожие». Один выходит впереди и начинает грубо дразнить, мол, вы ничего не умеете, ни рыбу ловить, ни ловушки мастерить. Ты чувствуешь себя задетым, хочется огрызнуться, но рядом Саша, который слабее тебя. Ты быстро окидываешь хулиганом взглядом, потом смотришь на Сашу, чувствуешь, сейчас будет драка. Дразнилки сменяются угрозами. Они говорят о голоде, богатых, несправедливости, начинают подступать, закатывая рукава. Заметив, что Саша прячется за тобой, понимаешь, помощи от него ждать не стоит, а ситуация опасная. Кровь стучит в висках, сердце бьется от страха, хулиганы не шутят. Ты быстро оцениваешь варианты. Можно попытаться убежать или дать отпор, или попробовать договориться. Так, бежать, дать отпор, договориться. Давай договориться. Ты делаешь шаг вперед, закрывая собой Сашу, но вместо угроз или попытки бежать поднимаешь руки и в примирительном жесте. Постойте! Мы вас понимаем больше, чем вы думаете. Главарь хулиганов, коренастый мальчишка лет 10, презрительно усмехается. Чего ты можешь понимать, Борчук? Ты глубоко вздыхаешь и, сам удивляясь своей смелости, начинаешь говорить. Слова льются неожиданно легко. Моя сестра, она тоже боролась за простых людей. Состояла в кружке народовольцев. Сейчас она на каторге, потому что хотела помочь беднякам. Я знаю, что значит несправедливость. Хулиганы переглядываются, главарь хмурится. Врешь, небось. Клянусь, спросите любого в городе про семью Кирсановых и их дочь. Все знают эту историю. Что-то меняется в глазах главаря. Он подходит ближе, пристально вглядывается в твое лицо. Меня Гришкой кличут. Гришка Соколов. И знаешь что, Борчук? Может, ты и не врешь про сестру, но это наше место. Для местных. Не для таких, как вы. Ты киваешь, понимая, что хотя драки удалось избежать, это не начало Считай дружбы. это первым и последним предупреждением. Гришка, немного помолчав, добавляет. Только вот незадача, Борчук. Не могу я вас просто так отпустить. Пацаны с нашего района не поймут. Урок-то все равно преподать надо. Он кивает своим дружкам, и прежде чем ты успеваешь что-то сказать, 2 хулиганов хватают вас с Сашей за плечи. 3 зачерпывает пригоршню прибрежной грязи. Ничего личного. Считай это такой. Обряд посвящения. Чтоб знали, как простой народ живет. Гришка криво усмехается, наблюдая, как его товарищи мажут ваши лица и одежду грязью. Унижение не сильное, но чувствительное. Саша едва сдерживает слезы, а ты стискиваешь зубы, понимая, могло быть и хуже. А теперь проваливайте. И помните, этот пруд не для вас. Когда вы отходите на безопасное расстояние, Саша вытирает грязь с лица. Знаешь, а ведь ты их почти убедил. Я думал, нас побьют, а ты... Ты говорил, как настоящий оратор. Александр Ульянов – это брат Владимира Ленина, да. По дороге домой, несмотря на испачканную одежду, ты чувствуешь странное удовлетворение. Да, вас унизили, но ты смог превратить неминуемую драку в нечто менее опасное. Возможно, этот день научил тебя важному. Иногда слова могут быть сильнее кулаков. Грязные, в пыльной порванной одежде, вы медленно подходите к дверям дома. Саша с тревогой смотрит на Как тебя. мы им это объясним? Эти хулиганы действовали недостойно. Но если мы расскажем все как есть, наши отцы нас точно накажут. Да и им жить не дадут. Правильно.
А нехер так себя вести. Неважно, блин, что кто-то выше вас. Может, можем мы сказать, что это все из-за Феди, моего брата? Он часто меня дразнит, закрывает двери и окна дома, чтобы я не мог войти. Хотелось бы, чтобы ему. Ну такой, да, давай заложим брата, хорошо, давай брата заложим. Да, через слышно, да? Эхо? Слушайте, короче, эти налокотники не особо помогают, если честно. Зря я их купила. Все равно локтям больно. Нужно придумать что-то другое, видимо. Дверь распахивается, мажордом хмуро смотрит на вас. Не произнося ни слова, он ведет вас в гостиную, в которой сидят родители. Отец и мать Керенские в ужасе разглядывают Сашу. Твои родители смотрят на тебя, а в их взглядах вопрос, на который ты должен ответить. Саша бросает на тебя взгляд и отводит глаза. Все ждут твоего ответа. Что ты скажешь? Правду? Или придумаешь историю, чтобы избежать наказания? Взять вину на себя или использовать версию друга? Блин, ну я даже не знаю, если честно. Как будто... Блин, а почему использовать версию друга не улучшаются отношения? Но при этом взять вину на себя отношения улучшаются. Да не, на себя. Вину на себя давай. Ты глубоко вдыхаешь, собираясь с мыслями, прежде чем начать рассказ. С нервозностью в голосе объясняешь, что вы с Сашей играли у озера, кидали камни в воду. К вам присоединились деревенские мальчишки. Ты, подшучивая над ними, не заметил, как взбесил их, и они напали в отместку. Ты поступил неправильно, а вины Саши тут нет вовсе. Он просто оказался не в то время и не в том месте. Более того, Саша пытался за тебя заступиться, не побоялся хулиганов. Со смиренным видом Саша стоит между родителей, опустив глаза. В комнате на мгновение повисает тишина. Твой отец первым нарушает тишину, извиняясь перед Керенскими за свое поведение. Федор Михайлович отвечает дружелюбной улыбкой, что дети бывают такие. Главное, чтобы ты усвоил урок и больше не повторял ошибок. Ты судорожно киваешь, заявляя о полном согласии с директором. Саша уходит переодеваться, тебе дают его чистую одежду, затем вы идете на ужин. Удивительно, но никто не делает замечаний. Родители просто напоминают о необходимости уважать других и всегда говорить правду. Под конец вечера ты оказываешься наедине с Сашей. Он протягивает тебе руку по-взрослому и серьезно. Я подумал, это было удивительно. Ты почти что сказал правду, и ни один из нас не получил за это наказание. Это удивительно. Спасибо тебе. Это был интересный день. С улыбкой ты пожимаешь ему руку в ответ. Кажется, у тебя появился новый друг. Отлично, плюс друг. Ой, так, 1889 год, отъезд Керенских, Симбирск. Дружба с семьей Керенских положительно отразилась на отношении местного высшего общества. Родители наконец-то обзавелись новыми знакомствами, и изоляция перестала быть такой острой. Ты же проводишь дни в компании с новым товарищем Александром. Вы крепко успеваете сдружиться за этот год. Новость о том, что директор получает новое назначение и вся семья Керенских переезжает в другой город, застает тебя врасплох. Вы клянетесь друг другу в вечной дружбе перед отъездом, и ты снова остаешься в одиночестве. Солнечный утренний день. На пороге дома Кирсановых стоит молодой человек со столичным дипломом. В глазах его пляшут озорные искорки. Он представляется Алексеем и предлагает свои услуги по обучению к поступлению в гимназию. Мать оживляется от мысли, что сын может получить подготовку у настоящего столичного преподавателя, но отец хмуро рассматривает гостя за длинным обеденным столом. Алексей, скажите на милость, а почему университетский преподаватель решает переехать из бурлящей столицы в Тихий Симбирск? Вы не нашли работу в Петербурге? С необыкновенным обаянием Алексей отвечает на вопросы и развеивает сомнения. Он искусно жонглирует словами. Мать быстро очарована и улыбается его шуткам.
Алексей говорит о стремлении нести свет знаний даже в самые дальние уголки Родины. Это умиротворяет отца. Ладно. В конце концов, вы еще довольно молоды и имеете право на свои ошибки. Мария, я не против. Пусть этот столичный специалист обучает нашего отпрыска. Нам все равно все местные уважаемые учителя отказали. Мы ничего не теряем. Алексей – настоящий мастер управлять людьми. Ты рад, что отец согласился, и ты можешь познакомиться с этим человеком поближе. Первое занятие проходит в вашей старой гостиной, где Алексей предлагает тебе выбрать в дополнение к обычным урокам специальные упражнения, которые помогут раскрыть твои способности и развить их. Он выкладывает на стол множество карточек, а затем отбирает из них только 6 и говорит с хитрой улыбкой. Я бы хотел, кроме стандартных уроков, предложить тебе кое-что необычное. Вот 6 карточек. Каждая символизирует разные направления, в которые ты можешь углубиться. Это будут очень прогрессивные занятия, малоизвестные у нас, но весьма полезные для твоего развития. Правда, есть подвох. У нас хватит времени всего на одно направление в этом году. Так что обдумай хорошенько и выбирай то, что действительно интересно и важно для тебя. В твоей голове смешиваются мысли и желания, ты чувствуешь ответственность этого момента. Так, шахматы, футбол, риторика, дедукция, стихосложение, Что? Престидижитация? А что это? А, фокусы. Нахера мне фокусы? Красиво складывать слова в рифмы, научиться раскрывать тайны, освоить... Во, ораторское искусство я хочу освоить. А шахматы — это интеллект, да, будет? Интеллект, упорство. Мне надо, наверное, вот это, плюс отношения с ним будут получше. Давайте шахматы берем. С горящим от интереса глазами ты хватаешь карточку с шахматной доской. Алексей одобрительно кивает. Прекрасный выбор. Эта игра поможет тебе стать стратегом. На следующий день после уроков он приносит шахматы, объясняет ходы фигур и показывает, как из простых ходов строится игровая партия. Всего пара недель регулярных занятий, и шахматы занимают все твои мысли. Ты начинаешь анализировать игру, взвешивать каждый ход. Алексей становится не просто учителем, а наставником. Он рассказывает о знаменитых партиях, гроссмейстерах и недавнем чемпионате мира. Как же было обидно, когда наш шахматист Чигорин уступил первенство чеху Стейницу. Ну да ничего еще не потеряно. Мы еще заберем шахматную корону в Россию. Вы часто сражаетесь в шахматных дуэлях, но ты постоянно проигрываешь Алексею, и порой это расстраивает. Однако Алексей мудро говорит. В каждом проигрыше есть урок. От поражения к поражению и так до победы. Его слова придают тебе сил. Постепенно ты начинаешь замечать, как улучшается я устала походу. Улучшается твое стратегическое мышление, усиливается твоя способность анализировать ситуации. Отец изредка приходит посмотреть на ваши матчи, молчит и одобрительно кивает головой. Однажды ты понимаешь, что наконец-то сделал ход, который заставил Алексея задуматься. Его взгляд устремлен на доску, он озадаченно улыбается. Ты понимаешь, что сегодня стал не просто умнее, но и более терпелив. Этим утром вместе с остальными письмами и свертками почтальон приносит в дом толстый тщательно запечатанный конверт. Получателем указана мама. Отец, отставив в сторону свежезаваренный кофе, внимательно наблюдает, как мама аккуратно распаковывает неожиданное послание. При этом выражение на ее лице постепенно меняется. Напряженное внимание переходит к удивлению, а затем почти изумление. Илья Петрович, какая неожиданная новость. Мой дядюшка скончался, и теперь я единственная наследница. Наследство весьма существенное, а это значит, мы наконец-то сможем реализовать мою давнюю мечту и построить гимназию для бедных и малоимущих. Так.
Отец скептически поднимает брови и дергает щекой. Мария, ты уверена? Мы уже потратили Ага. кругленькую сумму на ремонт и обустройство нашего поместья. Наши текущие доходы оставляют желать лучшего. Может, стоит вложиться в железную дорогу, которую строят к Симбирску? Уверен, что это будет прибыльное предприятие. Сейчас, секунду, я пока почту гляну, мне там прислали или нет. Что-то пока что нет. А игра ж вроде должна была уже выйти в релиз, нет? Сейчас. Еще нет? А, видимо, в 19 выйдет, окей. Перенесли на попозже? Блин, ну ничего, говноеды. Кто так делает? А где написано, что они перенесли? По едва заметным изменениям в манерах матери и выражению лица отца, ты понимаешь, что они готовы к новому спору. Как же тебе это надоело? Ты хочешь как можно быстрее закончить завтрак и уйти отсюда, выполнять домашние задания, играть, делать что угодно, лишь бы не слушать в очередной раз их споры. Но с другой стороны, не каждый день на семью оброшивается наследство. Может, стоит остаться и послушать? Остаться. Мама всегда такая спокойная и сдержанная, смотрит на отца с неожиданным вызовом в глазах. Дорогой, не забывай, что строительство гимназии было мечтой моего отца, и я хочу воплотить ее в жизнь. Это для меня имеет особое значение, и сейчас у меня есть возможность это сделать. Я могу подарить образование местным детям. Не все семьи имеют средства учить их в гимназии. Наследство нужно потратить на это. Отец сперва теряется от ее убежденности. Душа моя, твой порыв благороден, и я искренне восхищен им. Но не кажется ли тебе, что строительство гимназии может еще подождать? Мы оба знаем, что у нас финансовые трудности. К окончанию обучения сына мы рискуем обанкротиться. Я подумывал купить акции железной дороги на остаток свободных средств. Но твое наследство дает нам реальный шанс. Ведь чем больше акций мы приобретем, тем выше будет наша прибыль, не так ли? Ты рад, что остался. Родители редко рассказывают о своих планах и мечтах. Теперь ты немного лучше понимаешь их поведение и характер. Нужно слушать дальше. Илья, ты волнуешься о будущем нашего сына, и это благородно. Но деньги еще не все. Вспомни о нашем текущем статусе. Ты слышал о недавнем покушении на наследника престола во время его визита в Японию? Мы могли бы построить гимназию и заявить, что это в честь его чудесного спасения. Возможно, что это поправит нашу репутацию в глазах наследника. А для покупки твоих этих акций мы могли бы выделить небольшую сумму из оставшихся свободных средств? Ответ отца звучит твердо. Мария Николаевна, небольшие вложения в акции не поправят наше финансовое положение. Прошу тебя, будь рациональна. Можно выделить из наследства сумму, необходимую только для покупки земли под будущую гимназию, а оставшуюся часть средств можно получить в виде гранта или субсидии от властей. Да, это займет больше времени, чем строить на свои, но зато семейный бюджет мы поправим. Ты замечаешь, что родители неоднократно косятся в твою сторону, как будто ждут твоего мнения. Каждый из них по-своему прав, они излагают интересные мысли, но не станет ли твоя поддержка одного из них очередным ударом по их отношениям? Ой, а я не могу. А почему я не могу? Бля, я не могу поддержать постройку гимназии? А почему? А почему? Я хочу поддержать постройку гимназии.
Ладно, давай компромисс. Дождавшись паузы в споре, ты твердо, но спокойно предлагаешь разделить наследство поровну на гимназию и акции. Так каждый исполнит свое желание, не ссорясь. Это будет компромисс, о котором тебе недавно рассказывал Алексей на занятии. Мама и папа осторожно переглядываются. Похоже, твое предложение заставило их задуматься. Отец делает глубокий вдох, словно готовясь возразить, но ты смотришь на него с таким неподдельным и искренним выражением на лице, что его резкость улетучивается. Мама, сдерживая смех, добавляет: Илья Петрович, как можно устоять перед таким милым выражением лица? Нужно признать, что наш мальчик прав. Что скажешь? потому что я сожгла вещи сестры, и мать типа разочаровалась во мне. Лицо отца на миг становится раздраженным, но затем он улыбается и хрипло говорит: Пожалуй, нам действительно стоит искать компромиссы. Таким образом, у каждого из нас будет возможность осуществить свои мечты, и никто не почувствует себя обделенным. Как только наследство получено, мама с энтузиазмом приступает к реализации своего проекта. Ты видишь, как ее глаза сверкают, когда она обсуждает детали будущего здания с архитекторами и разрабатывает учебную программу. К вам в гости начинает все чаще захаживать твой учитель Алексей. Мама попросила у него помощи, и он любезно согласился. Спустя некоторое время ты замечаешь, что отец несколько неодобрительно относится к этим визитам. Даже начинает появляться на их совещаниях. Однако все проходит спокойно. Однажды вечером ты спрашиваешь отца о том, как обстоят дела с акциями. Отец сдержанно отвечает: все в порядке, если дела пойдут так, как он предполагает, семью ждет неплохая прибыль. А что вот здесь внизу было за окно, я не успела прочитать. В его словах слышится небольшая нотка сожаления. Впервые за долгое время ты видишь, что ваши семейные ужины стали теплее и спокойнее. Твои родители обмениваются улыбками и мирными взглядами. Мир изменился, поняла. Ты рад, что способствовал гармонии в семье. Компромисс помог избежать ссор и укрепил ваши отношения. Так, стройка здания завершена. Ремонт внутри идет полным ходом. Мама объявляет, что гимназия будет готова принять детей уже в августе. Пока, чтобы не терять времени даром, организовывают частные уроки для детей. Алексей шутит, что у него появился конкурент. Отец не одобряет мамино решение, но и не высказывается против. Ты же все свое свободное время тратишь на подготовку к гимназии вместе с учителем Алексеем. Результаты радуют и тебя, и родителей. Выпал снег. Ты вскакиваешь и с восторгом смотришь за окно на побелевший двор. Потрясающий вид так и тянет тебя на улицу. Ты быстро завтракаешь, просишься погулять и тихо ускользаешь за ворота на улочке Симбирска. Под ногами весело хрустит свежий снег. Людей мало, можно найти место для снежной крепости. Главное, чтобы ее не нашли другие дети, все сломают. В прошлом году ты не успел построить, но в этом обязательно успеешь. Свернув переулок, ты слышишь странные звуки. Тихо подходишь и заглядываешь за угол. Сцена в переулке резко меняет твое настроение. Двое хулиганов перекидывают сумку, которую пытается отнять девочка в потрепанном пальто. Она кричит «Хватит!», но парни смеются и закидывают сумку на дерево. Девочка безуспешно прыгает, пытаясь достать вещь. Отчаявшись, она садится в снег и закрывает лицо руками. Хулиганы неспешно уходят, довольные проделкой. Ты можешь вмешаться, но как будет лучше поступить? Заступиться за девочку. Несправедливость выглядит такой вопиющей, что ты не можешь просто стоять и наблюдать. Ты делаешь глубокий вдох и, собрав всю храбрость, выходишь из-за угла дома. Ты подходишь к дереву и начинаешь взбираться на ветки в попытке достать сумку. Твое сердцебиение учащается, но не от холода, а от страха. Мальчишки замечают тебя и возвращаются. Они предлагают тебе слезть с дерева, чтобы было удобнее накормить тебя снегом. Используя всю невозмутимость и хитрость, ты уверяешь их, что через пару минут сюда подойдут твои друзья, и тогда уже станет ясно, кто кого накормит снегом. Твои слова звучат убедительно, и даже ты сам почти начинаешь в них верить.
Возможно, это и есть харизма, которую ты всегда хотел обрести. Мальчишки на секунду смотрят на тебя, а затем друг на друга. Они, по-видимому, решают, что не стоит рисковать и уходят, оставляя вас с девочкой в переулке. С облегчением ты позволяешь себе вздохнуть, затем с трудом, но достаешь сумку и слезаешь с дерева. Отряхнув от снега, ты протягиваешь сумку девочке. Она спрашивает про друзей, а ты отшучиваешься, что они, как всегда, опоздали, и решаешь представиться. Ты представляешься. Девочка округляет глаза. Ты сын Марьи Николаевны? Надо же. А я Софья. Софья Белозерцева. Очень приятно. Я занимаюсь твоей мамой. Она очень хорошо преподает. Все сразу становится понятно. Ты галантно киваешь и предлагаешь ее проводить. Софья стеснительно соглашается. Вы идете бок о бок, одетая в большой, потрепанный, явно поношенный мальчишеский тулуп Софья, и ты рядом с ней в новой красивой одежде. Ты замечаешь, как она тихо считает деревья, дома, окна и этажи, складывает их между собой. Интересная девчонка. Возможно, стоит предложить ей пойти строить крепость вместе, или у нее есть свои идеи. Еще можно просто проводить и вернуться домой. Подтянуть математику. Так, отвезти девочку домой. Будет уважение от батяни плюс интеллект. Предложить построить крепость, улучшатся отношения и плюс ловкость. Погулять вместе, эмпатия и... Ну, блин, тогда получается либо отвезти до дома, либо предложить построить крепость. Ну, давайте будем с ней дружить, предложим крепость построить. Ты предлагаешь Софье построить вместе снежную крепость. Она соглашается, и вы гуляете, пока не находите подходящее место. Вместе вы возводите из сугроба большую снежную башню. Девочка сомневается, что крепость выдержит осаду. Она предлагает проверить. Ты прячешься за башней, а она пытается попасть в тебя снежками. Сначала все снежки пролетают мимо, разбиваясь о стены крепости, но в конце один попадает тебе в лицо, когда ты выглянул проверить, все ли в порядке. Это становится сигналом к началу битвы. Вы весело играете в снежки, смеясь и радуясь. Когда солнце клонится к закату, вы отправляетесь домой. По дороге ты расспрашиваешь Софью о ее семье и мечтах. Она делится с тобой своей любовью к математике и жалуется, что родители против ее образования. Ты внимательно слушаешь ее и чувствуешь, как в тебе возникает уважение к этой маленькой девочке, столь увлеченной своими интересами. Ага, тут нет озвучки, да? «Мне бы хотелось стать ученым», признается она. «Но это не так просто. Отец сказал, что не даст деньги на мое образование». Мне бы хотелось стать ученым. Поняла тебя. Но это не так просто. Отец сказал, что не даст деньги на мое образование. Ты ободряешь ее и убеждаешь не опускать руки, несмотря ни на что. И обещаешь упросить родителей выделить деньги на оплату обучения и для Софии. Пусть даже тебе придется отказаться от карманных денег навсегда. Так, нам стукнуло 9 лет. Взросление. Декадант. Это слово ты снова слышишь во снах. Ты пытаешься вспомнить то, чего не может быть. Вспомнить, кем ты был раньше, кто ты на самом деле и свою цель в этой жизни. Ты стал старше, сильнее, выносливее. На днях тебе исполнилось 10 лет. Ты твердо знаешь, что способен на большее и готов к этому. Родители тоже замечают перемены в твоем поведении. Мама сокрушается, что ты так рано повзрослел, зато отец перестает сильно тебя контролировать. Он в последние месяцы постоянно уединяется в своем кабинете, избегая людей. Чего? Я опять устала? От чего? От жизни? Гимназия поглощает силы и время Алексея и мамы. Их поздние часы совещаний в гостиной оглашаются тихими обсуждениями и надеждами на будущее. Только однажды отец удосужился присоединиться к ним, как раз во время обсуждения циркуляра о кухаркиных детях. Мнения разошлись, но до ссоры дело не дошло, что уже утешало. Сегодня после уроков Алексей неожиданно вручает тебе роман с длинным сложным названием «Tess of the Durbervilles. A Pure Woman Faithfully Presented».
Он просит передать книгу маме и спешно покидает дом. Книга чудно выглядит старой, несмотря на уверение Алексея в ее новизне. Ее переплет вздулся, будто книгу успели уронить в воду или будто бы внутрь что-то вложено. Прислушавшись, ты подмечаешь, что мама музицирует в будуаре, а отец в своем кабинете начал распевать старую солдатскую песню, значит, тебе никто не помешает. Задумчиво ты вертишь книгу в руках, пытаясь понять, в чем секрет. Подцепив тонкий уголок бумаги, выглядывающий из переплета, ты достаешь письмо и жадно в него вчитываешься. С каждой строкой ты все больше и больше приходишь в удивление. Этот почерк, его нежность и знакомые завитушки – это же почерк сестры. Ее тихий голос начинает звучать в твоей голове. Новобелгородский каторжный централ упраздняют. Всех каторжан переводят в Сибирь. Мы застряли здесь, верст 40 от Симбирска, село Тагай. Грязные, голодные, вшивые, больные. Помоги нам. Ради Саши. Ради всех, кто погиб там, пожалуйста. Ты всегда был к нам добр. Нам бы всего-то немного хорошей еды, немного теплой одежды. Да чтобы раны было, чем прижечь да обмотать. А я отдохнула. Так, каторжный централ упраздняют, каторжан переводят в Сибирь. Грязные, голодные, вшивые, больные, помоги нам ради Саши. Схера ли ради Саши помогать? Что-то я не поняла. Ради всех, кто там погиб. Что-то как-то странная какая-то херня, типа... Ты не знаешь, сколько времени прошло, пока стоишь с письмом в руках, погруженный в немую растерянность. Бой часов возвращает тебя в реальность. 7 вечера. Ужин скоро. Ты снова смотришь на письмо. Взгляд мечется от него к двери, затем снова на письмо. Это очень скверная ситуация. Книгу просили передать матери, а значит, отец про это письмо Ольги не должен был узнать. Ты знаешь его отношение к сестре, он точно будет зол. Как лучше поступить? Так, внимательно изучить письмо. Тайное послание там есть какое-то. Отнести матери, показать отцу, прочитать письмо обоим одновременно. А можно внимательно изучить, а потом прочитать письмо одновременно? Словно прием у губернатора с рекомендательным письмом. Успех практически гарантирован. Ты чувствуешь некую странность в каждом слове письма, что-то скрытое, незаметное, но ритмичное. Ты вчитываешься в текст снова и снова, пытаясь найти в словах какой-то второй смысл или скрытое послание. Ты нутром чувствуешь, что это непростое письмо. Возможно, в нем есть какой-то шифр. От напряжения начинает болеть голова. Бесполезно. Ты не можешь разгадать эту загадку, слишком сложно для тебя. Ты разочарован в себе, кроме того, в глубине души растет тревога. Откуда у Алексея письмо твоей сестры? Кто попросил его передать письмо маме? Какую роль он играет в этой ситуации? Вопросы кружат в голове, пока ты идешь в гостиную на ужин. Ты нашел письмо, и теперь слишком поздно притворяться, что ничего не происходит. Придется обсудить все это вместе с родителями. Отцовский взгляд, тяжелый и оценивающий, прикован к тебе. Ты опоздал. Небольшим кашлем ты протягиваешь маме письмо и ждешь ее реакции. Мама открывает его, и ее лицо белеет от удивления. Она зачитывает первое предложение, резко замолкает и вопросительно смотрит на тебя, но ты отмахиваешься. Важно, чтобы она продолжала читать. Ее голос, дрожащий от напряжения, заполняет тишину столовой, когда она озвучивает все испытания, выпавшие на долю Ольги. Шелест бумаги в ее руках звучит все громче к концу чтения. Тишина опускается на столовую. Тишину в столовой разрушает голос мамы. Тонкий и умоляющий. Мама смотрит с надеждой. Дорогой, прошу тебя. Да, ты говорил, что я больше никогда ее не увижу. Но волею судеб она здесь. Так близко. Прошу, давай поможем ей. Илья, вспомни, что она наша дочь. Мы не можем просто от нее отречься. Нет, Мария,
Мы только устроились в Симбирске, только нас начали уважать. И тут ты предлагаешь ехать навстречу каторжанам, чтобы опять о нас шептали за спиной? И ради кого? Ради этой дурехи, которая разрушила всю нашу жизнь, мою карьеру, перспективы брату. Ну уж нет, ни за что, только после моей смерти. Но она же наша! Отец резко встает, в его глазах ярость. Ты никогда не видел его в таком бешенстве. Мама бледнеет. Его голос наполняет комнату. Алло, где наполняет? По законам военного времени предателей и дезертиров расстреливают на месте. Радуйся, дорогая, что она была не на войне. Хватит повторять мне, что она наша дочь. Я знаю, я помню. Я держал ее на руках, читал с ней сказки и ходил гулять. Она преступница, Маруся, гнусная предательница, змея. Я не хочу больше ничего слышать. Хватит. Еще хоть одно слово, и я за себя не ручаюсь. Не весть, откуда берутся письма. Снова всплывает эта гнусная история. Отец, прихрамывая, выходит из-за стола, встает у окна и прижимает к вискам руки. Ситуация зависла в воздухе на грани взрыва. Нужно что-то делать. Алло. Все? Это конец? Алло? Я не поняла. Во. Залагала что-то. Так, действовать самостоятельно, предупредить о скрытом шифре, встать на сторону отца, встать на сторону матери, убедить поехать всем вместе. Ну типа эмпатия не менее 35, понятно. Не вмешиваться. Ужасный побег. Слушайте, но если не вмешиваться, я так понимаю, она откуда-то сбежит. Она сбежит с каторги. Если она сбежит с каторги, то тогда нам прилетит. Если мы встанем на сторону матери и приедем к ним, когда они сбегают, нас могут посчитать соучастниками, и нас тоже расстреляют. Блин. Тяжелый побег. Тяжелый побег. Ладно, не вмешиваемся просто. Взгляд в одну сторону, от хлопка дверью до сих пор дрожит стекло в рамах. Взгляд в другую сторону, мама шмыгает носом, утираясь платком. И тут ты понимаешь, насколько тебе осточертела их ругань. Может, в твоих силах что-то сделать, но нет. Хватит, сами справятся, не маленькие. Отодвинув стол, ты встаешь из-за стола и уходишь к себе. На следующий день мама утром отправляется в гимназию. Отец велит взять ей с собой приказчика. Мама холодно замечает, что она не намерена пересекать запрет, а если так нужно, пусть приказчик едет с ней. За ужином мама предупреждает отца, что Алексею понадобилось срочно куда-то уехать, и она возьмет его задачи на себя. Кажется, что мама хитрит, но в чем именно, не ясно. Спустя еще неделю становится известно, что состоялся побег 10 каторжан. В их числе была Ольга. Практически все они погибли. Кто-то, кто от чего? От обморожения, от болезни или от ран, нанесенных им конвоирами при побеге. Что до самой Ольги, ее тело так и не нашли. Есть вероятность, что она выжила, но эта вероятность крайне мала. Один из конвоиров утверждает, что ударил ее по лицу саблей. Отец, услышав это, презрительно бросает, мол, собакам собачья смерть. А мама запирается в спальне и не выходит оттуда неделю. Каждый раз, проходя мимо ее комнаты, ты слышишь, как она тихо плачет. Проходит 3 месяца после побега Ольги. Снег тает, в Симбирск приходит весна. Мама с Алексеем готовят тебя к гимназии. Самые интересные задачи ты решаешь вместе с Софьей. Казалось, все идет хорошо, но не сегодня. Приближается обед. Вы с мамой за столом. Идет проверка чистописания.
Отец влетает в столовую, его лицо искажено злобой. Быстро подходит к вам, кажется, хромота больше его не сковывает. Возникает страх, что он сейчас убьет маму, насколько зловеще горят глаза. Знаешь, кто такой Алексей, знаешь? Не догадываешься, кто именно твой дружок? Или во время ваших интимных встреч он тебе этого так и не рассказал? О чем ты, Илья? Что на тебя нашло? Отец замахивается, мама жмурится. Раздается хруст. Отец в последний момент отводит руку, разбив вазу. Осколки на столе, цветы валяются на полу. Что на меня нашло? Твой дорогой учитель был в том кружке, милая! В том самом кружке среди тех самых студентов, которые собирались убить императора! Вот кого Ольга просила о помощи! Но это не самое главное, о нет, далеко не самое главное. Я знаю, что через него ты общалась с Ольгой, Маруся. Ты знала, кто он такой, и продолжала с ним общаться. Ты, это все ты! Это все твоя вина! Мама вскакивает, стул с грохотом падает позади. Отец будто на секунду приходит в себя. Моя вина лишь в том, что я отказалась действовать по твоему приказу и продолжила общаться с дочерью. Я пыталась быть хорошей матерью после того, как ты решил вычеркнуть нашу девочку из своей жизни. И ты не имеешь никакого права обвинять меня в общении с дочерью. А тем более твои предположения обо мне, Алексее. Это низко и подло предполагать такое. Не ожидая такого отпора, отец отступает на шаг. Но взгляд его по-прежнему не предвещает ничего хорошего. Привет, Димулик. Я положу конец лжи этого подлого слизняка, который посмел дурить добрых людей. А потом мы с тобой поговорим о нем и о нашем браке. Отец выходит из коридора, слышен голос приказчика. Тот обещает приготовить оружие и экипаж. Тяжело дыша, мама откидывает прядь и смотрит на тебя стальным взглядом. Ранее ты не замечал в ней такой твердости. Кажется, бесконечные споры лишь закалили ее характер. После письма от Ольги ты заподозрил связь Алексея с народовольцами. Но чтобы он был в их ядре того самого общества заговорщиков, трудно поверить. Можно ли как-то разузнать больше? Стоит ли поговорить с мамой или с отцом? Что делать? Вопросы рвут на части. Так, действовать самостоятельно. Поговорить с матерью. Предложить совместную поездку к жандармам. А дневник Ольги мы сожгли, да? Тут просто вот можно, что-то... Дневник Ольги, видимо, я сожгла. Говорить с отцом. Я вот понять не могу, дневник у меня есть или нет. Мне нужно понять, есть ли у меня дневник, чтобы туда ехать. Просто... Хотя, если оно не светится белым, значит, я могу найти доказательства вины Алексея в дневнике сестры. Да, поехали к жандармам. Заложим эту тварь! Алексей, ты пытаешься вспомнить, было ли это имя в дневнике Ольги, который ты нашел той ночью. Помнишь про Сашу, о котором она писала много раз, но Алексей... Резко разворачиваешься, бежишь к себе, со стуком распахиваешь шкаф. Где же он? Привет, Кузьмич. Переезжая, ты тщательно прятал тетрадь, чтобы отец не заметил. Хотелось сохранить от сестры хоть что-то. Шуршание страниц. Ты вчитываешься, ищешь имена, даты и, наконец, находишь. Он говорит, мы должны поторопиться. Не сегодня-завтра нас могут накрыть, и мы должны сделать хотя бы что-то. Не совсем понимаю этой спешки, но Саша согласен с ним. Нам нужно заявить о себе как можно быстрее. А уверен, если мы сделаем это второй раз 3 марта, нас ждет оглушительный успех. Вглядевшись, ты видишь литеру А повсюду, особенно в тех моментах, где сестра с товарищами принимают какие-то решения. Он везде, во всех тех решениях, важных и не очень. Ранее ты считал, что А – это Александр Ульянов, но теперь ты понимаешь, как ошибся, ведь сестра никогда не называла его полным именем. А – это всегда был Алексей, твой учитель.
Это он стоял во главе заговора народовольцев. Это он вдохновлял Ольгу и этих студентов. От этого осознания все внутри холодеет. То есть он. И если бы не он, может быть... Нет, ты мотаешь головой, откидывая размышления об уже свершившемся. Сейчас важнее сделать все, чтобы он ответил, и у тебя есть доказательства. Мама заперлась у себя, пишет письмо. Отец в кабинете чистит оружие. Ты громко стучишься к ней, кричишь о ценном доказательстве причастности Алексея. Не дождавшись ответа, бежишь к отцу. В кабинет влетаешь без стука и протягиваешь потрепанную тетрадь. Отец смотрит косо, забирает тетрадь. Там много про Алексея, говоришь ты. Это он передал письмо с каторги, это он стоял за покушением на императора. Отец смотрит на тебя, а потом за тебя. Там в дверном проеме стоит мама. Тишина. Я убью этого мерзавца, Мария. Даже не думай меня останавливать. Ты просишь родителей выслушать тебя хоть раз. Нельзя просто убить другого человека, даже если кажется, что он заслуживает этого. Ничего, кроме проблем, семья не получит. Закон будет не на нашей стороне. Кроме того, Алексей явно не так прост, как кажется. Он водит всех за нос долгое время. Кто знает, что еще он приготовил. Ты не хочешь рисковать еще и отцом. Ты предлагаешь поехать и сдать Алексея жандармам. У вас есть Ольгин дневник. Этого может быть достаточно для обвинения. Родители смотрят друг на друга, на тебя. Отец соглашается. Вы собираетесь, садитесь в карету. Родители избегают взглядов друг друга, но отец в какой-то момент молча кладет руку на мамины пальцы. Она сжимает его ладони, коротко улыбается. В здании жандармерии вы официально заявляете о народовольце, живущем инкогнито в Симбирске. Передаете дневник в качестве доказательств и спокойно отправляетесь домой, ужинать. Через пару дней вы узнаете, что Алексей сбежал, ранив 2 жандармов при аресте. В его квартире обнаружили какие-то доказательства и теперь ищут его еще и как шпиона. Ну а вы с отцом 2 этих дня встречаете маму у школы и долго гуляете втроем по вечернему Симбирску. Ой, прекрасно, прекрасно. Вечер, гостиная. Алексея ищут уже 2 недели. Ты за книгой... Ну вот опять спойлер! Ну что такое? Капец. Ты за книгой, мама за вязанием. Ничего необычного. Вдруг дом сотрясает неистовый крик боли. Это голос отца. Вы с мамой мчитесь в кабинет, отец на полу, сжимает голову руками. Лицо багровое, вены вздулись, словно готовы лопнуть, кровь течет из носа. И стон, несмолкающий, пробирающий до самого нутра. Мама падает перед отцом на колени, кричит тебе позвать приказчика, чтобы бежал за врачом. Бледная, как полотно, она трясущимися руками прижимает мокрый платок к его лбу. Стон прекращается. Отец распахивает глаза, тяжело дышит, переводит мутный, лишенный ясности взгляд на маму. Его рот дергается в странной улыбке. Один уголок губ движется вверх, второй вниз. Маруся. После чего безжизненно обмякает. Мама трогает плечо, трясет отчаянно, зовет снова и снова, срываясь на плач. Отец хрипло дышит, кровь запекается под носом, виски пульсируют. Не в силах смотреть, ты подбегаешь к маме, утыкаешься в нее, вдыхаешь родной запах. Дальше все смешивается. Ты не понимаешь, когда пришел врач и как отца перенесли наверх. Как будто все события этого вечера стирают страшный холодный приговор доктора. Апоплексический удар, господи, какой? Удар Валакич. Мама присаживается, взгляд тускнеет. Врач перечисляет, нужен покой, пока не придет в себя. Затем нужно будет говорить с ним, читать ему, гулять. Возможно, отец больше никогда не придет в себя, но, скорее всего, он останется инвалидом, даже если выздоровеет. Доктор рекомендует съездить с ним на лечебные воды на Кавказ, если будет положительная динамика. Мама стоически все принимает, сжав подол платья так сильно, что рука поболела. Ты стоишь рядом и думаешь о том, что, похоже, твое детство закончилось. Конец 1-го акта. Поздравляем, ты успешно завершил прохождение 1-го акта. На этом демо-версия игры завершается. Чтобы узнать, что было дальше, добавь игру Декадант в список ожидаемого по кнопке в левой нижней части экрана. Поскольку игра еще в стадии разработки, мы будем признательны за оставленный отзыв и обратную связь. Это поможет нам улучшить игру. Блин, ну мне нравится. Единственная, наверное, проблема в озвучке. Некоторые голоса очень тихие. Вот. Как бы я ни настраивала, это вроде голос сестры и голос матери.
Очень тихие голоса. Вот. И вот эти вот названия, они это спойлерят, блин! Они спойлерят. Так, что у На нас? музыкальной сцене диджей. Жень, кто пришел? Здорово, Асимус. Сейчас, одну секунду. Спасибо большое за донат. Давно не виделись, как делишки? Так, далее. Итак, how did you learn about this game? Другое. Telegram. What is your preferred game genre? Да все. Тут только одно надо что-то выбрать. Вариатив. Кстати, Асимус, мне нужно будет сейчас у тебя кое-что спросить. Сейчас, секунду. Так, вариативные игры. Так, do you think the part of the game you have played has a potential? Да. What rating would you most likely give our game on Steam in its current state? Positive? Positive. Rate the game graphics. Да нормально, и шрифты хорошие. Типа, нормально. What do you think about the difficulty? Нормально, подождите, нет, среднячково. Нормально, короче, нормально. Rate the enjoyable the game overall. I love it. Еда. Блин, я, кажись, кушать хочу. Еда. Так, were you able to finish the current build? В смысле, где вы закончили этот билд, да или нет? Ладно, да. How much time you have spent in this game? Почти 2 часа. Вот так вот. Так, how was the Wii? А это что? А это наши разрабы? Да. Но форма почему-то на английском, видимо. Так, почему Wii это что? Интерфейс? Интерфейс нормально, хороший интерфейс. Did the game successfully teach you how to play it? Yes. How simple was it to use the dedicated controls? Да, нормально. How would you rate the main gameplay loop? Да, нормально, интересно. Так, какие гейм-аспекты did you prefer? Choices. Choices, да, мне нравится. Хотя mix of everything, наверное. Тут одно. Choices лучше всего. Я люблю, когда выбор есть. Did you like mood and the atmosphere of game? Конечно. Did you like the story? Конечно. How would you rate the music and the sounds effects? Вот здесь непонятно по этому самому, по громкости, поэтому вот так вот. Do you feel the game is repetitive? Да. Do you think the game is too hard? No. Repetitive, подожди, это типа повторяющийся? Я, может, неправильно поняла. Типа реиграбельная игра, правильно? Так, сколько мы дадим за игру? Блин, я не знаю, насколько она большая. Давай 16-20 баксов. Так, пока configuration. Как я вам это напишу? Вы издеваетесь? Чё мне здесь писать? Наверное, видеокарту и материнку, типа, или чё? Фига ты щедрая. Я считаю, что все индюхи должны стоить в районе 15-20 долларов. Хотя, ладно, не все, есть ужасные игры. Так, things that you liked most. Так, значит, сюжет хорош. Сюжет хорош. Давайте просто напишем сюжет, да? Так, иногда пропадал звук диалогов или они были тихими. Конкретно у сестры Ольги и
матери Маруси, да, вроде ее звали. Так. If you could change about the project, it would be названия на страницах, спойлерят сюжет очень жестко. Уберите, please. Уберите. Во. Так, какие suggestions, recommendations, final thoughts, comments or crazy ideas? Crazy ideas. Где-то там был больше вариативности. Типа взять дневник сестры в комнате и пойти к родителям подслушать. Все. Would you like to receive updates about the gay developments and release? Да я и так знаю, поэтому не надо. No. Я и так все про игру знаю. Чего тут? Окей, допустим, I agree. Окей. Так, вот и все. Мы посмотрели плейтест. Мы, кстати, достаточно быстро справились. Вот. Так, сейчас я выйду. Вот. Подписывайтесь, ставьте лайки, показывайте нас друзьям. А что это за звук был? А, мне ачивки выдали? Серьезно? Там реально 3 достижения. 3 достижения даже есть на плейтесте. Ничего себе, прикольно.